Прежде чем я буду проповедовать сегодня, я хочу также говорить о 12. Прошлый понедельник у нас было такое лидерское, общелидерское, где мы говорили, что мы вносим корректировку и в системе 12, хотим усовершенствовать эту систему. Слушайте, я думаю, и мое сердце радуется. И мое сердце не может нарадоваться от того, что Босс стала пастором Центральной Церкви. Вы даже не представляете себе, какие изменения, какие плюсы уже получили с этого. Церковь стала как семья. Разве это не здорово? Целую. Иначе нельзя просто. И многие люди говорят, что получается, что у нас уже нет группы 12. Назовите как хотите, но это все еще группа 12. Просто главное изменение в чем заключается? Заключается в том, что если группа 12, мы не разделяли, мы столько собирались, да? Получается, что те новые обращенные, которые приходят в церковь, остаются внизу. И именно новообращенным приходится заниматься с новыми. Что мы теперь хотим делать? Мы хотим, чтобы лидеры группы 12 выпустили своих 12 и набрали новых изнизу, чтобы те, которые только приходят, чтобы они также имели возможность подниматься, чтобы мы имели возможность тоже над ними работать, чтобы те, над которыми мы уже работали, чтобы мы выпустили их. А как тогда быть? Они еще под вами? Вот такой вопрос возникает. Эти люди еще под вами или нет? Да. Но желательно, чтобы вы их, этих лидеров, которые уже пошли набрали, чтобы вы их собрали теперь либо раз в месяц, либо раз в 2 недели. Потому что они сами уже лидеры, они сами, чтобы они не были слишком заняты, чтобы они были свободны других поднимать. Но вы помогаете им, раз в месяц собираете их, вы помогаете им таким образом собирать других, то поощряете их. Но если у них не получается, если они еще не собрались, пускай эти остаются у вас. То есть не все активные, не все способны собирать. Те, которые не собирают, не набирают другие группы, пускай продолжают с вами так собираться, как и собирались. А те, которые могут собирать, набирать группу, которые уже самостоятельные, которые уже выросли, зрелые, вот эти мы выпускаем, доверяем их на самостоятельное служение, но они еще в вашей ветке. Получается, что они остаются в вашей ветке. Вы становитесь как бы пастором или лидером над ними, но они уже не обязательно должны каждую неделю именно к вам ходить. А чтобы вы могли быть свободны, чтобы собрать ниже, чтобы набрать новых людей. Потому что мы поняли, что лидеры наши, которые уже набрали людей, которые набирают людей, они так и набирают каждый раз. Получается, у нас одна категория людей очень зрелые, очень подготовленные, а другая категория никакая. Поэтому мы хотим теперь перенести это так, повернуть это назад, чтобы те 2 уровня, которые очень подготовлены, чтобы они шли вниз на встречу с теми людьми, которые внизу, которые на 5 уровне, на 6 уровне, на 4 уровне, чтобы они могли вытягивать на уровне их. А когда эти новообращенные увидят, что вы, которые уже взрослые, возле пастора, принимаете их, то они ободряются. То есть цель теперь не просто в том, чтобы собирать людей 12, а чтобы выпускать тех, кого мы собираем и готовим, чтобы выпускать их, чтобы они могли других 12 собрать. То есть цель в том, что не просто общение только, а помочь им состояться как лидер. И новых 12, которые вы набираете, или 2, или 3, которые вы набрали тоже, как только что вы заметили, что и они стали как-то совершенно летние в духе, как-то они стали взрослее, вы тоже их выпускаете, чтобы они тоже пошли и набрали себе другие. И в это время вы тоже идете вниз и еще новых берете. Таким образом, новые, которые к нам приходят в церковь, не будут теряться, как они теряются сейчас. Вы не поняли смысл? Потому что я слышал 2 реплики. Одна реплика говорит, значит все, группа 12 не оправдала себя, значит не будет больше группа 12, слава Богу. Другая реплика говорит, а я вообще ничего не поняла, поэтому все остается как было. Не знаю, сейчас что-то свет какой-нибудь прояснился или не добавился свет.
чуть-чуть пояснился свет. Или все равно тяжело? Но потом мы вам расскажем. Самое главное понять цель. Что цель, чтобы выпускать зрелых, чтобы они могли идти нижних поднимать, и чтобы вы, которые уже зрелые, которые имеете группу, которые уже опытны, могли заниматься с новыми, которые идут снизу. Господь благослови Твое Слово сегодня. Проговори каждому из нас, и дай, чтобы это Слово полностью изменило нас. Во имя Иисуса. Аминь. Евреям, давайте откроем книгу Евреям, 2 глава, 5 по 8 стихи. Ибо не ангелам Бог покорил будущую вселенную, о которой говорим. Здесь говорится не о вселенной как таковой, но о земле, о мире, мир. Бог, 5 стих, согласно 5 стиху, написано, что не ангелам Бог покорил будущее вселенной, или будущее земли, будущее мира, будущий мир, о котором мы говорим. 6 стих. Напротив, никто нигде засвидетельствовал, говоря, что значит человек, что ты помнишь его. То есть не ангелам, а кому Бог покорил землей. Кому? Он здесь утверждает нам, что не ангелам Бог дал власть над землей. Не ангелам Он покорил мир. Еще раз откройте свой разум сейчас и свое сердце, чтобы вместить, что Бог, создав вселенную, особенно землю, планета Земля, решил дать эту планету под власти кого-то. У него были выборы. Дать власть дать землю под правлением ангелов или дать землю под правлением человека или под правлением Иисуса или под правлением небесным воинством. У Бога был выбор. Но Он остановился на то, что Вселенная и Земля, в частности, нужно покорить и ставить под власти человеку. Итак, я проповедую сегодня на теме: проснитесь, ребята, это нам Бог покорил мир. Проснитесь, Бог нам покорил мир. Бог дал землю под нашими ногами. Бог поставил мир, землю под нашим правлением. Проснитесь, осознайте, что, слушай, этот мир не для дьявола, этот мир не для ангелов, этот мир не для, тем более, грешников. Этот мир для нас. Бог сделал мир, образовал мир, чтобы мы могли являть Его славу на этой земле, чтобы через нас Его красота могла быть видна, чтобы Он мог получить наслаждение от того, как мы управляем землей для Него. Бог говорит, что мы есть Его слава. Мы потом дойдем до этого места Писания. Мы есть слава Божья. И Бог получает славу, получает удовлетворение, удовольствие, кайф, когда Его слава, человек, который Он создал по Его образу, исполняет, распространяет эту славу, исполняет Его Божье желание сердца. Если желание сердца Бога это то, чтобы человек управлял землей, то Бог получает славу, когда человек действительно справляется с этой задачей. Когда человек действительно управляет землю, справляется. Когда человек действительно ограничивает беззаконие.
Когда человек разрушает грех, когда человек видит и покрывает землю Божьей красотой и Божьими качествами. Слушайте, мы и нам доверено Богом распространить Его славу, Его подобие, Его красу, Его характеристики, Его качества, чтобы мы покрыли эту землю полностью Его качествами, чтобы мы распространили Его любовь, Его доброту, Его долготерпение. Все, что у Бога есть, Бог доверил нам, когда Он вошел в наше сердце, чтобы мы управляли миром и светом этим познанием о Нем. Поэтому Бог говорит нам: проститесь, ребята, поймите, не ангелам я дал землю в управление, не дьяволу и бесам я дал землю в управление. Алло, проснись, тебе я дал. А как управлять эту землю? А тем, чтобы меня распространять, чтобы мои качества, мои ценности, чести, достоинства, красота, мудрость, величие, искренность, братолюбие, любовь, без лукавства, праведность, все, что у Бога есть, Его качества, когда мы их распространяем по всей земле, тогда Его царство приходит сюда. Тогда Он получает славу за землю, которую Он создал, и за Его образ, который по-настоящему распространяет Его образ и Его подобие, и покрывает мир этим подобием. Кто из вас в курсе, что Он создан по образу Бога? Вы думаете? Вы уверены? Если вы созданы по образу Бога, то Божье самое большое желание – это то, чтобы вы были как Он. И чтобы вы и этим образом, который вы носите, чтобы вы покрыли мир этим образом. Те, которые вас знают, что они думают о Боге? Если те, которые вас знают, думают о том, что он такой прекрасный человек, он делает такую хорошую работу, он такой хороший бизнесмен, он такой добросовестный, то даже если эти люди не будут знать, что вы верующие, все равно Бог получает славу от вас. Даже если вы не будете проповедовать Евангелие, даже если вы даже не упомяните, что вы верующие, только то, что вы являете Его качество, Его характеристика, Его достоинство, Его натуру, это уже прославляет Бога. Этим вы уже Бога прославляете. Но если даже люди не будут знать, что вы верующие, вы живете, допустим, занимаетесь бизнесом, или работаете где-то, и вы делаете зло, или лукавые вещи, обманываете людей, то следовательно, по-любому, вы оскорбляете Бога и обесчествуете Бога. Даже если люди не будут знать, что вы верующие. Бог-то видит, что вы не Его славу и вы не Его образ распространяете в это время. Вы наоборот, в это время распространяете образ злого, образ лукавого, образ совсем другого царства. Вы в это время распространяете не Его славу, не Его царство, а царство тьмы. Вы работаете на царство тьмы, хотите, не хотите. Вольно, не вольно. Если вы живете нечестно, непорядочно, это есть характеристики того царства. Это есть качество другого Бога, сатаны. То есть то, как мы живем, мы либо воздаем славу Богу и распространяем царство Божие, либо мы наоборот уменьшаем и убавляем славу Божию, и наоборот проповедуем и пропагандируем сатану. Даже если не верующие. Так что то, как мы говорим, что мы есть, верующие, не верующие, хожу в какую церковь или не хожу, это не самое главное. Самое главное, какие качества я распространяю, какой образ я передаю.
Bog это видит. Если это образ Бога, если это качество Бога, тогда Он получает славу за это. И когда Бог говорит, здесь в этом местописании, что не ангелам я покорил землю, а сынам человеческим, вам я покорил землю, это значит, что земля полностью подвластна нам. Давайте мы это скажем, земля полностью подвластна нам. Бог знает, что Он говорит. Если Он покорил землю, значит, земля под нами. Если значит, Он покорил, значит, мы можем управлять землей. Но лучший способ управлять землей, чтобы Бог получил славу, это когда мы распространяем через нашу работу, через наши отношения, через наши поступки, через наш образ жизни, когда мы распространяем образ и его качество. Однако, заметьте себя, что здесь не написано, что Бог покорил землю только членам церкви или верующим. Здесь написано, что Бог покорил не ангелам, но в 6 стих, напротив, некто негде засвидетельствовал, подтверждая, говоря, что значит человек, что ты помнишь его. Именно человек, не важно, кто ты, человек, даже неверующим. Вот это объясняет, почему неверующие имеют определенные достижения в мире. Потому что земля как таковая была покорена человеком, неважно, верующие, неверующие. Поэтому неверующие могут иметь достижения в этой земле, неверующие могут править миром, неверующие могут достигать какие-то успехи в мире. И это нормально, это будет законно, потому что они человек. Пока он человек, он может править миром. Но разница только заключается в том, что если он не верующий, он не верит в Бога, он не осознает источник его силы, он не осознает, откуда он получил эту славу и власть, покорить землю, и следовательно, он будет думать, что это он для себя, он такой сильный. И таким образом он проставляет себя, он проставляет эго, он проставляет своего, как бы он такой крутой. И тем самым дух эгоизма – это дух сатаны. Дух любви есть дух Бога. Тем самым он работает на царстве тьмы, он работает на сатану, даже не осознавая это. Поэтому только мы, все люди могут покорить землю, но только мы можем накрыть землю славой Божией. Все люди могут покорить землю, обрабатывать землю, принести какие-то плоды на земле, они могут какие-то производства завести, но только мы можем прославлять Бога, и только мы можем образ и характеристики, и характер, и качество Бога распространить на земле. И только мы можем таким образом приблизить и приближать Царство Божие на землю, так, чтобы люди вошли в это Царство. Итак, земля покорена нам. Не думайте никогда больше, что есть что-то невозможное для вас. Покорена тебе земля. Даже и не допускай, что ты чего-то не можешь делать. Этим самым мы оскорбляем Бога по-конкретному. Он уже покорил землю тебе. Ты можешь в любой сфере жизни, который ты чувствуешь, что у тебя есть склонность, способность пойти туда и стать лучшим, и покорить, и завоевать, и стать царем в этой сфере жизни для него, чтобы он получил славу. Ты можешь выбрать любой профессор. Допустим, я рассказывал недавно, один брат мне приложил одну книгу. Книга называется «Как мыслить миллиардеры». Как мыслят миллиардеры, или мышление миллиардеров. Написал его Дональд Трамп. Он миллиардер в Америке, один из десятков богатейших людей на земле. Миллиардер. Это, значит, вы знаете, только 500 миллиардеров есть в мире. То есть, это очень большое, 600 миллиардеров. И очень, то есть, это мало. Миллионеров, 300 тысяч миллионеров. Можно полмиллиона, может быть, набрать сейчас уже. Но где-то последний подсчет 300 тысяч миллионеров. И когда я читал его книгу «Мышление миллиардера»,
я сказал, Боже мой, если это все, если это то, как миллиардеры мыслят, тогда я стану миллиардером. Потому что я уже, по моему мышлению, я уже миллиардер внутри. Только я не в курсе. Не в курсе был. Я понял, что мое мышление никак не уступает его мышлению по моим, в той сфере, где я развит. Я развит в сфере проповеднической, да? И я понял, люди не уважают проповедников, как уважают миллиардеров. И я понял, что очень просто для меня всего лишь идти заниматься над собой в том направлении движения денег и законы денег, которые он знает, что если я займусь этим, если я начну заниматься и охватывать, усваивать тот сферы денег, как он, точно обгону его. Точно. И я только, именно это я читал эту книгу год назад. И после того я приехал сюда и говорю, я буду миллионером. Точно. Если тот стал миллиардером, хотя его папа передал ему наследство, но все равно. И я понял, что, слушай, нету сверх людей на свете. Нету супер людей. Бог покорил землю всем нам. А я еще с Божьей мудростью, которую Бог мне дал, еще с Божьей такой громаднейшей мудрости из Библии, которую я последние 19 лет уже себя напитал. Я точно уже знаю, если я хочу сегодня, я могу стать физиком. Хочу сегодня, я могу стать ученым. Только мне надо туда идти и начинать его усваивать. Все. И поэтому я начал заниматься по вопросам денег. И вы уже скоро, я сказал вам, что когда мне будет 40 лет, все, буду миллионером. Заработаю хотя бы первый миллион. Это 100%. Я не отступаю. При учете, что мне уже 39. Не уступаю никуда. В следующем году спросите у меня, я вам покажу. Счет буду вам показывать. При этом не буду заниматься бизнесом ни на один день. При этом никогда не отойду от проповеднической занятия. При этом не отойду отсюда, с этой кафедры. Только через мудрость Божию. Чтобы доказать всем вам, которые с утра до вечера занимаетесь, что слушаете с Богом, даже не ходить на работу, у меня не будет ни офиса, бизнеса, ни ходить на работу, и все равно буду миллионером. Тем более вы, которые работаете с утра до вечера, вам просто грешно не стать. А больше того, чему я это говорю? Не потому, что мне это надо. Во-первых, чтобы доказать нам всем, что ты можешь стать кем угодно. Если пастор, будучи проповедником, ездит по миру, ему некогда. И то может тем стать, то ты тем более станешь. Это во-первых. Но для этого надо упорядочить свою жизнь. Надо, чтобы Слово Божье вас изменило. Надо, чтобы вы жили по Слову. Надо, чтобы вы действительно были искренни с Богом и с людьми. Надо, чтобы вы были честными, чтобы Бог мог вас использовать. Вы понимаете меня, да? И не только это, но я также понимаю, что в этом мире, в котором мы живем, люди уважают только людей, у кого есть какие-то материальные или физические состояния. И мы хотим, чтобы мир обратил внимание на Бога и на церковь, и на детей Божьих. Поэтому одной из причин, почему я еще буду. И я уже имею программу. Я не знаю, если я стану миллионером или нет, но точно я стану миллионером 100%. А то, что я уже имею программу, как сделать, если Бог мне даст жизнь. Если я буду жить долго. Сейчас нам 12 лет. Когда наша церковь будет 25 лет, у меня собственная программа уже развита. И где-то есть. Я еще даже не обсуждал это с руководством церкви или что. Но у меня есть планы, все. Как сделать нашу церковь хотя бы миллиардная церковь. Чтобы она имела состояние не меньше, чем $1 миллиард. И это возможно. Почему? Господня земля и все, что наполняет ее. И эту землю Бог покорил не ангелам, не воинствам небесным. И Бог покорил эту землю даже не себе самому. А кому? Человекам. То есть, мы можем с вами молиться, пока у нас голос не пересохнет. Чтобы Бог дал нам
Dengi, że Bóg nam dał ziemię, że Bóg nam покорил землю и так далее. Это будет трата времени. Бог вам только то же самое скажет, то, что Он здесь сказал. А я не сказал, что я покорил землю себе. Я сказал, я покорил землю вам. А себе я покорил вселенную, небо, небеса и вселенную. А землю твоя ответственность. Не покоряешь, ты меня позоришь. Не берешь, ты меня вообще оскорбляешь. Не идешь от моего имени, чтобы покорить, чтобы распространить мою славу, ты вообще издевательство надо мной. Ты позор, что я тебе вообще дал все эти таланты и способности. И ты Богу хочется вас дать вот так, футболку. Но просто он такой любящий, а я еще человеческий такой. Могу это самое. Короче, в смысле к тому, что я говорю, что Бог огорчается, когда мы ждем Его, чтобы Он за нас покорил землю. Это, извините, не очень разумно. Если Бог говорит тебе, Он уже покорил. Зачем ты просишь у Бога сделать то, что Он тебе говорит, что уже сделал? В 5 стихе, какое там слово? Слово покорил – это настоящее время, будущее или прошедшее? Не слышу. Не слышу. Не слышу. Не слышу. Значит, Господня земля, и Он взял эту землю и покорил. Прошедшее время, правильно? Значит, это не умно, не разумно. Теперь начинать домогать Бога молитвами и всякими криками, и всякими постами, чтобы Он теперь покорил нам эту землю. Нонсенс. Уже покорил. Уже покорил. Прошедшее время. А что теперь мне остается делать? Иди бери. Я понял, почему Дональд Трамп богаче имеет все эти состояния по всему миру, имеет авторитет, встречается с президентами, а я нет. Не потому что ему покорено и мне не покорено. Это потому что он пошел через знание, через образование, через труд, через усилие, через желание. Он пошел и подобрал то, что Бог уже покорил нам всем. Проявил усердие, желание, пошел, научился, как это дело, пошел, занимался, трудился и взял. Но эти сами законы работают для всех нас. Что мне мешает тоже идти учиться? Что мне мешает также идти работать? Что мне мешает только желание мое? Будет мое желание, все возможно. Но проблема наша в том, что мы ожидаем, чтобы Бог пришел и дал тебе, дал нам деньги, зарабатывать деньги. Чтобы Бог дал нам помазание, зарабатывать или что-то делать. Помазание, что-то делать. Помазание, или что-нибудь делать. Мы ждем от Бога то, что Он уже нам дал. Он уже покорил землю. Это значит в земле. Что в земле есть? Таланты. Дал тебе. Что в земле есть? Способности. Дал. Что в земле есть? Богатство, недры. Дал. Что покорил? Что в земле есть? Все, что в этой земле есть, покорил. Иди теперь, развивай себя и иди бери. Это то же самое, что я смотрю на наши группы прославления музыкантов. Вот, допустим, Ирина Русакова, сегодня только пела, пишет песни, идет, играет музыку, начинает. Я не могу даже на пианино играть. Вы знаете, почему я не могу играть? Не учился. Не потому, что Бог не дал. Хочу, если желание есть, прояви желание, иди и бери. Бог тебе уже пианино дал. Не надо молиться, чтобы Бог тебе дал способность его играть. Не молитву это даст. Надо идти навык обрести. Кто-нибудь слышит меня или нет? Допустим, я не умею плавать. Но мой сын 7 лет, 8 лет сейчас, уже прыгает 7 метров. А? Да. Свечки и плавает тоже.
Мы были с ним где-то там, по-моему, Дании или в Швеции, в Финляндии, я не помню где-то. Короче, где-то были в Норвегии. И я ему говорю, слушай, Фарес, эта вода слишком глубокая, не иди туда. Он говорит, как это не иди туда? Я буду плавать и все. Я говорю, нет, оно же слишком глубокое. Я говорю, да, я буду просто буду плавать, просто буду над ним буду плавать. Я говорю, эй, ты что, ты же еще не видел такого? Он говорит, никакая разница. Он говорит, чего ты говоришь, папа? Я говорю, я буду только плавать и все. Двоечник, папа. А почему папа такой двоечник в этом плане? Потому что не в курсе, он не изучал это дело. Все, жизнь так и есть. Все доступно нам. Все абсолютно. Меня уже вызывал, его же учитель. Меня уже, я не знаю, 5 лет уже завел, чтобы заниматься. Но не когда, чтобы учиться. И поэтому я такой остался, да? И так же всем нам по жизни. Все возможно, нет ничего невозможного. Но пока мы не пойдем, мы не поймем, насколько Бог уже все нам дал. Обидно мне людям, кому до 50 лет, которые смирились уже с поражением, которые смирились уже с жизнью. Обидно мне, кому до 45 лет, которые уже сдались. Жизнь только начинается 50 лет. Вот я сейчас 40 лет мне говорю, что буду зарабатывать первый миллион 40 лет. 40 лет это мой первый класс в области финансов. 50 лет будет другой новый первый класс в музыке. Может быть, не знаю. Не хочу, чтобы вы потом меня спросили. Но где я захочу, короче. Где я захочу, так и вижу. Можно, если интерес будет. Откройте еще одно местописание. Псалом 113. 24 стиха по 26 стих. На английском это будет Псалом 115. 16 стиха по 18 стих на английском. 115, 16 по 18 стихи. А по-русски будет 113. И по-украински, наверное, тоже будет 115. Если у вас украинская Библия. 115, по-моему, 16 стиха также будет. Окей. 24 стиха по-русски у нас. Слушайте, что Бог говорит. Не я написал. А кто написал то, что мы сейчас будем читать? А? Бог говорит. Небо Богу принадлежит. Так? А землю Он дал сынам человеческим. Не слышу. Земля, небо кому? Господу. Alright, мы не трогаем небо. Но вот земля, кому Он дал? Не слышу. Не слышу. Не слышу. Я хочу, чтобы 2-3 человека встали и мне объяснили, что вы поняли под этим заявлением. Станьте прямо на свое место, я прибегу к вам. Что вы поняли, что мне дана земля. И я хочу, чтобы вы мне сказали тоже, чем вы планируете заниматься. Или чем вы уже занимаетесь, чтобы действительно не подводить Бога. Чтобы вы действительно уже делаете, чем вы уже занимаетесь, чтобы показать, что вы это поняли, что земля Он дал мне. И я его покоряю конкретно. Чем вы его покоряете, эту землю? Быстренько микрофон. Хоть мне 57, вы сказали 50. Я знаю, что Бог дал мне эту землю. Я работаю в Илте Киев. Что? Я работаю в Илте Киев. И Илта, есть такая фирма, Илта Киев. Ага. И я там работаю уборщицей. Но вы знаете, я там очень уважаемый человек. Ко мне многие подходят и спрашивают. И все говорят, мы смотрим на вас, и вы у нас пример. Зная то, что я прошла в своей жизни, те испытания и ту энергию, которую я несу, тот задор того Господа, я проповедую им мало, но они видят мою жизнь. И сейчас... То есть вы приносите славу, да, славу Богу. Божьей, да. даже будущего уборщицы. Да. Видите, да, как получается? Да. Даже будущее уборщицы, помните, я говорил в начале, то, как мы приносим Бога, это когда мы приносим Его образ, Его характеристики, Его качества.
И люди увидели, начальники видят, и все видят в уборщице что-то, Свет. что все подходят к ней. Да. Спасибо вам большое. Мне 65 лет. Я сейчас лидер компании Nature Sunshine Products, то есть американская компания, где приносят людям здоровье. Вы что? У меня сейчас в группе 115 человек. Вы что? Я работаю лидером, я несу людям здоровье и помогаю людям. Вы серьезно или что И ли? служу Богу финансами. Вы что? Да. Не может быть. Но я приду в следующий раз и с значками, которые мне дали диплом из Москвы. Я получила диплом менеджера и диплом лидера. И сколько людей под вас? 65 лет. Вам 65 лет. И сколько людей под вас? 115 человек. Не может быть. Но я приду в следующий раз и вам докажу, принесу вам все документы. А я на вас смотрю постоянно, вы такая тихая, сидите постоянно там. Я даже думал, что вы пенсионерка и все. Причем, я могу сказать еще, у меня в церкви здесь находятся тоже лидеры, они служат тоже в домашних группах, лидеры и служат в церкви, очень много, даже я приведу вам их в следующее служение. 65 лет. Посмотрите на нее. Вы мой герой. Молодец. Ну молодец. Ну молодец. Ну молодец. Потому что молодец не могу растолкнуть с места. Как вас зовут? Вера Александровна? Слушайте, в вас можно влюбиться. Я вас хорошо знаю. Вы уже не вчера ходите к нам, вы уже долго к нам ходите. Я не знаю, что вы такой активист. Значит так, моя дочка служит уже у вас в церкви, она работает секретарем, сейчас начальник отдела. Мы пришли к Богу, я вам расскажу истинную правду. Я пришла к Богу, я тогда пошла на пенсию. У меня была пенсия 50 гривен. Вы знаете, нельзя было выжить на 50 гривен. Я служила здесь в церкви, носила обеды, служила конференции. Но было мало для меня. Помню, да. Для меня, для семьи было очень мало. У нас была задолженность за квартиру. Вы знаете, я вам скажу честно, насколько Бог начал работать, Он меня послал после болезни в эту компанию. Я пришла в эту компанию, я получила исцеление, я получила такой результат здоровья. Я начала служить людям. И причем у меня все пенсионеры. У меня нет молодых, я пенсионерам служу. Почему? Потому что я дала Богу обещание. Я сказала: Господь, если Ты меня привел в эту компанию... Это сколько лет тому назад? 3 года тому назад. Всего лишь 3 года. Я за 3 года выросла в лидере. И если вы желаете просто служить людям, не только деньгами, я скажу вам честно, я не уповаю на деньги. Я уповаю на то, что я радуюсь, если люди получают здоровье. У меня был микроинфаркт. Я после этого исцелилась и сказала Богу, дала Ему завет: Господь, я буду служить людям. Просто служить людям, помогать им в здоровье. И при этом Вера Александровна не пропускает ни одно служение. Она постоянно здесь. Я постоянно хожу на служение. Я служу в детском служении, даю финансы. Я даю всегда финансы, потому что я знаю, что Господь меня поднял. И я верю, что я достигну таких успехов, что я буду давать везде, буду сеять финансы. Ну, красота. Спасибо вам большое. Да, я просто, знаете, что еще, церковь, хочу поблагодарить Господа Бога за нашего пастора Сандея. Когда я прочитала его все книги, а я прочитала его все книги, я набралась мудрости, и я сказала: Господь, несмотря на то, что у меня такое было здоровье, что я уже в возрасте таком... После инфаркта, да? Да. И я говорю: Господь, я буду служить, просто служить. И буду ходить и слушать проповеди. И я так благодарю Бога за пастора Сандея, что нас он учит, что нас наставляет, что моя дочка сейчас занимается в институте, начальник отдела, а раньше она убирала уборщицей здесь, в церкви. И она убирала, я ей помогала. Мы постоянно мыли этот зал. Да, мы мыли зал. А пастор сказал: начните, только начните что-то делать, и Бог вас поднимет. И Бог поднял мою дочку, дал ей бесплатно на государственном обеспечении. Она занимается бесплатно. И она сейчас служит Богу. И служит в этой церкви. Да. И я благодарю Бога.
за это все. Хочу вам сказать спасибо. Мои возлюбленные, есть одно условие. То, о чем она не хотела сказать, я вам скажу, потому что мне Бог стал сказать. Исход 23-25 написано: «И служите Господу Богу вашему, и я благословлю». Когда мы служим Господу, тогда Бог благословляет. Есть условия, у Бога всегда есть условия. Ты делаешь свою сторону, а Бог будет делать всегда свою сторону. Аминь. Спасибо вам. Спасибо. Потрясающе. Оказывается, Бог верен. Если мы будем служить, пришла сюда 60 лет. После инфаркта, здоровья нет. 50 гривен. Убирала здесь. Я ее помню. И теперь больше 100 человек под ней. 65 лет. А те, которые даже 12 не могут набрать. Знаете, чего стоит те, которые даже 12 набрать? А 100 с чем-то с лишним. После инфаркта жив Бог. Аллилуйя. Библия говорит, небо Господу, окей? Но земля, а землю Он дал кому? Сынам человеческим. Теперь все, смотрите на меня, пожалуйста, все. Что вы скажете Ему, когда вы встретитесь? Скажите, что вы не в курсе, никто вам это не говорил. Или, ну, у меня не было времени, суета была, ну, не было времени, мне не дали. Потому что Он спросит, какую землю ты покорил, что ты сделал? Если Он говорил, что землю, сынам человеческим, только если ты сможешь доказать Ему, что ты не из сынов человеческих. Но мы это знаем, что мы не с обезьяна. Это те, которые с обезьяна могут так доказать Богу, что, ну, слава Богу, до меня это не распространяется. Я не из сынов человеческих. Если вы действительно из человеческого рода, хотя бы минимум что-то есть, где вы сможете славить Бога, где вы сможете прославлять Его имя, где вы сможете принести Его славу, Его характер, Его подобие, Его характеристики, Его ценности, Его природу, так, чтобы Он получил и принимал от вас эту славу. А землю Он дал сынам человеческим, 25 стих, не мертвые восхвалят Господа. Не мертвые восхвалят Господа. Многие из вас вы ждете, чтобы вы умерли. Чтобы потом Царство Божие восхваляли. Все, поздно. Не мертвые Богу нужны. Бог тебе дает жизнь пока, чтобы ты мог восхвалять Ему. Не мертвые восхвалят Господа. Не все нисходящие в могилу. Это все. Они уже пропустили шанс. Они уже опоздали. Но мы, 26 стих, но мы, а как мы восхваляем Господа? Тем, что мы управляем землю, которую Он дал под нашим управлением. Делами своими, верой своей, образом жизни своей, и вообще управляя землю. Беря ответственность за утерянную землю. Дьявол украл землю у Адама. Адам потерял землю. Поэтому Он нас вызвал, чтобы теперь мы восстановили эту землю Ему и Его славу восстановили на всю землю. Но это мы должны. Мы будем благословлять Господа отныне и вовеки. Пусть это будет ваше решение сегодня. Что мы будем благословлять Господа. Я возвещу Божью славу. Я буду благословлять Господа. Бог увидит Его славу через меня. Бог не пожалеет, что Он меня создал. Бог не пожалеет, что Он мне дал эти энергии, эту силу, эту способность, эти таланты. Он не пожалеет, что Он создал меня в Его образ. Я явлю Его образ. Он возьмет и примет славу за мою жизнь. 8 Псалом, Псалом 8, с 5 стиха. 8 Псалом, с 5 стиха. Что есть человек, что ты помнишь его? Бог нас помнит, а мы себя не помним. Бог на нас обращает внимание, но порой мы себя помойки, мусорные помойки поставили себя. Мы не думаем что-то важное о себе. Что есть человек, что ты помнишь его? И сын человеческий, что ты посещаешь его. Бог нас посещает. А мы даже не хотим, мы даже себя не вспоминаем, не посещаем себя.
Немного ты умолил его перед ангелами. Не будем об этом, потому что славой и честью увенчал его. Зачем Бог нас увенчал славой? Где эта слава? Это то способности, что отличает нас от животных. Те способности, что отличает нас от прочего творения. Это слава, есть его подобие. То, что делает нас схожи на него. Он есть слава, он есть Отец славы. И Бог поделил его славой с нами. Он дал нам его характер, это его честь. Славой и честью увенчал нас. Ради чего? Чтобы мы могли распространить эту славу по всей земле, покрыть землю славою его. Чтобы его честь могла воздаваться на всей земле, чтобы вся земля воздавали ему честь, хвалу и славу, потому что та слава, которую он вложил в нас, мы не укрыли его, мы не удержали его в себе, мы его высвобождаем, мы заражаем людей этой славой, мы заражаем животные этой славой, мы заражаем природу этой славой, мы заражаем индустрию этой славой, мы этой славой заражаем все образ жизни, все сферы жизни, мы распространяем, покрываем эту славу, чтобы все могли воздавать ему славу, как мы воздаем славу. Увенчал нас славою и честью ради не себя самого, для того, чтобы мы могли нести эту славу и поделить, распространить, покрыть нашу землю и планету этой славой. Что наша сестра делает? Когда она занимается этим бизнесом, дает людям здоровье. Это образ Божий, это воля Божья. Она дает людям жизнь, продлевает жизнь людям. Она дает людям жизнь вечную. Свои 65 лет, когда она уже, ее мир уже отправили на пенсию, что она никуда больше не годится. А она сказала, нет, я приобрела себя во Христе. Я состою, я просто так уже не... Она начала жить 65 лет. Потому что открылась ей, что у нее есть, какая слава в ней есть, какой Бог в ней. Когда наша сестра пела сегодня и прославление, что они делают? Они возвещают его, они высвобождают Бога, который в них наружу. Бог ждет, чтобы ты его высвободил, чтобы все, которые с тобой сталкиваются, через твои поступки, через твои примеры, чтобы они могли увидеть его. И чтобы его слава. Даже если они не примут Иисуса еще, даже если они не будут прийти в церковь, это не проблема. Самое главное, яви Бога. Являй Бога. Покрывай его славу. Люди будут славить его, даже не осознавая это порой. 7 стих. Ты поставил его владыкою над делами рук твоих. Кем Бог нас поставил? Теперь чем ты владеешь? Если он поставил нас владыкой, значит ты чем-то должен владеть. Да, другое дело, если ты еще в процессе находишься. Другое дело, если ты только что начинаешь. Другое дело, если ты только к этому идешь. Но если он поставил владыкой, и ты ничем не владеешь, позор не только тебе, но и Богу от тебя, от твоего лица, вместе славу. Бог поставил нас кем? Владыка, что он делает? Он владеет, он управляет. Слово владыка, это как управленец, это как умение, владенец. Владыка, это человек, который владеет, который управляет, который приносит Божий порядок, небесный порядок сюда на землю, потому что он знает, кто он такой. Я владыка на земле. Посмотрите кого-то прямо в реснице ока и скажите, как это там. Око в око, прямо, как мы говорим? Зерница ока. Правильно так сказать? Так, посмотрите, прямо в зернице ока и скажите, Бог тебе поставил владыкой над землей. Не согласись на что-то меньше. Не согласись на что-то меньше. Владыкой земли. Ты должен владеть чем-то. Ты должен чего-то владеть. Скажите кому-то об этом. Ты должен чего-то владеть. 45 глава Исаия написано 3 стих. «И отдам тебе хранимые во тьме сокровища». «И отдам тебе хранимые во тьме сокровища». Но ты должен пойти. Если ты не пойдешь, то сокровища тебе не достанутся. Поверь, пойди, возьми. Владыкой все могут стать. Помните мои последние проповеди? Он соделал нас царями.
Царями, царями. Да, как мы все можем быть царями? Тогда кто кому будет служить? Это не твоя проблема. Самое главное в том, чтобы ты нашел свою территорию. Столько территорий здесь есть на земле, столько земли есть на земле, что хватит всем. А кто тебе будет служить? Кто с тобой будет работать сначала? Не верующие. Или верующие, которые еще не дошли до своего призвания, которые еще на пути, которые еще учатся, которые еще поднимаются. А потом они поднимаются, мы их освобождаем, чтобы они тоже стали царями. Это то же самое, как я стал пастором здесь, да? Я начинал высвобождать больше пасторей. Мы начали церковь, мы дали, допустим, пастору Софии 300 человек, нашли церковь свою, дали коробки, 200 человек, дали Потапаева 1000 человек, дали, сколько раз даем, и все задают, пастор, ты что? Скоро никто тебе не будет ходить. Успокойтесь. Пускай все становятся царями. Всем хватит места. Вселенная большая. Братья и сестры, он соделал нас царями. Не соглашайся на что-то меньше. Он поставил нас владыкою над всеми его творениями, над всеми. А там лежат все эти вещи. Лежат. Сокрытые сокровища лежат. Некому собрать их. Поэтому неверующие приходят и собирают спокойно себе. Потому что у них есть воля, у них есть агрессия, у них есть желание. Они проявляют это. Но они не прославляют Бога при этом. Постави его владыкой над делами рук твоих. Все положил под ноги его. Под ноги его это кто? Я. Под ноги моим. Под моим ногам. Все уже под вашими ногами. Теперь делайте, что хотите. Что вы уже хотите, сделайте с этим. Давайте преклоним голову, поговорим с Богом. Господь, все. Я не подведу тебя. Я не разочарую тебя. Я действительно буду владыкой ради тебя. Не ради меня, мне не нужны. Это слава, но чтобы ты получил славу. Если кому-то надо свидетельствовать об этом, в этой направлении этой проповеди, то бегом быстренько ко мне на сцену. Если не, давайте мы все закроем глаза, преклоним голову, попросим, чтобы Бог дал нам благодать. Скажите ему, что вы хотите его славу нести, именно его славу, чтобы он дал вам благодать, действительно быть его представителем на земле, нести его славу, быть владыкой от него, и чтобы действительно все он мог покорить под наши ноги. Попросите у Бога помощь, силу, крепость, благодать. Если вы имеете желание, если вы очень хотите, если вы будете идти что-то делать, Бог вас не подведет. Он ответит вам. Господь, именем Иисуса, спасибо за это слово. Подтверди его, Господь, в жизнь каждого из нас. Дай нам, Господь, чтобы мы вошли в это слово. Чтобы мы могли распространять Твой образ, Твое подобие. И чтобы земля славила Тебя. Чтобы земля воспела от радости, потому что мы есть. Слава Тебе, Господь, за это слово. Спасибо за все Твои детей, которые пойдут и сделают что-то. Ты благословишь и распространишь нас. И наши уделы, и усилия, и удел. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Аллилуйя, меня зовут Оля Павлова. Я очень мечтала служить Господу с детьми и с родителями, особенно неверующим детям и семьям. И Бог мне этим летом очень сильно благословил меня. И я получила образование, и теперь я являюсь официальным представителем компании Kinder Music. Какой? Компания Kinder Music, это американская. Kinder Music, да, это для детей. Да, это для маленьких детей от рождения до 7 лет. И теперь я могу работать с детьми. Класс. И влиять на семьи, влиять на детей. Это и есть покорение Да. земли. Аминь. Конкретно вы можете отбирать Да. детей наших от мира сего. Да. Вы представляете, какая это ответственность? Я Через очень музыку, чтобы спасать. Да. Это такая земля огромная, Да. детей. Да. Музыку, детская музыка. Это, вы знаете, это музыки, это кассеты такие выпускают для детей. Детские кассеты, когда дети поют, и для детей, для детских это самое, эстрада. Очень нужно, очень важно. Как зовут еще раз? Оля. Вот Оля здесь будет ждать. Если у вас тоже дети на сердце, и детская музыка особенно.
Здравствуйте, церковь. Я просто не могла сидеть на месте, потому что вчера мне предложили, я вообще занимаюсь пищевыми добавками, мне 61 год, и я стараюсь тоже пенсионеров привлекать, и просто я удивляюсь, что многие сидят и ленятся, просто ленятся. Ленятся, именно это слово. Это лень, Именно самое главное слово, это лень. да. Вот сколько я людям предлагала, я занимаюсь соками нони, это чудесный продукт, который даже рак исцеляет. Слава Богу, мы молимся, тут все, но если еще помочь хорошим продуктам, которые Бог дал. Да. Он сказал в Иезекииле 47 глава, 12 стих, что я вам дам продукты в пищу. Да. Это действительно исцеляет, даже рак 4 степени. Вот к нам одна приходила, покаялась, ее выписали, отказались, ее привели еще, а через день она просто, забрали ее по скорой помощи в больницу, и она там потеряла сознание, ее потом чуть привели в сознание, выписали и сказали, мы уже не можем делать операцию, уже поздно. И они взяли у меня бутылку сока, и уже ей легче от одной даже бутылки сока, без операции. То есть 50 лет, красивая женщина. Но это не в этом я говорю. И я начала просить, мы там учим о бизнесе, потом дальше будет об инвестициях. И я стала просить, Господи, я хочу заняться, я даже ценными бумагами хочу, интересно мне заняться. И я хочу больше... 61 год. Я хочу... Они, которые 30-летние, 40-летние, 50-летние, думают, что мне уже поздно. Не дай Бог, так и загнемся с вами, не дай Бог. Вы знаете, пока мы чем-то занимаемся, мы живем. Я живу, я среди людей. И потом только я начала, я бы хотела, говорю, жилищную программу. Я очень хотела в свое время, может быть, помочь как-то детям еще там расширить квартиру, но я боялась этих аферистов. Все. И вдруг, только я попросила это, мне звонит буквально позавчера человек, который давно мы так с ним общались по бизнесу, и говорит, я тебе хочу компьютерную, новая компания, американская, она в России где-то меньше года, а сейчас пришла с августа месяца на Украину и будет оформляться здесь. Там жилищная программа просто прекрасная. Просто прекрасно. Потом там есть инвестиции, там есть всевозможные, там есть магазины, где можем продавать свои пищевые добавки. Если хотите, я буду туда поступать. Я думала, еще колебалась, идти мне туда, не идти. Осилю этот компьютер, не осилю. Хотя я уже даже спросила, у нас одна верующая случайно в этой компании познакомилась. Она говорит, вы так разговариваете, точно вы с посольства Божьего? Я узнаю нашего пастора. Слышите? А я говорю, да, с посольства Божьего. А я просто сказала, мне вчера приснился сон, мне Бог показал такой дворец, что-то Бог приготовил для меня. И вдруг, я говорю, я сегодня сюда пришла и узнаю об этой программе, чудесная программа. У кого нет квартиры, лучшей программы, этой там нету. Конечно, работать надо, освоить компьютер, и заработать там 20% другими там проблемами, инвестиций или чем там, чем вы хотите, чтобы вы потом могли войти в эту программу, где квартиры. Если мы с вами покорим эту землю, мы с вами покорим, и никто, мы не должны быть бедные, мы не должны быть бедные. Если люди мирские, вон таких успехов за короткий период достигли. Я вчера посмотрела, я сказала, я тоже должна достичь этих успехов. 61 год. Будьте благословенны. Спасибо вам большое, это такое ободрение для меня. Чтобы действительно, как подобающие сынам твоим, чтобы мы шли и покорили землю для Тебя и во славу Твою. Дай, Господь, навеки нам знание, желание, рвение. Дай, Господь, нам благодать сиять Твоим светом и явить Твою славу всем творениям. Спасибо, что Ты поможешь нам это делать. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: